Нет, это не твой лагерь. Написано Rival лагерь. Ваш лагерь размещается. А, написано, ваш лагерь размещается. Ну ок, пойдем. Да, он, блядь, размещается вот так вот. На фондовую биржу, блядь. Да и по выходит, блядь. Оба, на что за мужик? Может, давай ему гоп-стоп поставим? А нахуй нужен, блядь? 20 центов с него снять. Блядь, мои патроны дороже, да? Лучше поезда тогда грабить. Да, тогда хоть 2 бакса может будет. Все деньги. Так. Каменная звезда, ну блять! Ну блять, ну каменная, ну блять, ну сука, ну как так можно? Блять, у меня 8,5 баксов осталось, надо срочно грабануть что-нибудь. У тебя есть план? Поэтому ты не дач. Дача всегда есть план. If it ain't all here, I will be back. I'm sure you will. That one there might want a bounty hunting license. Great. Help him out, won't you? Хочешь лицензию? 15 золотых слитков. Out of money, huh? Well, if you don't have it now, Саня. You can come and get a... Да, поезд грабанет. Сейчас, подожди. Подожди, у тебя платок есть? А где платок? Ну, она тоже, наверное, 10, 100 баксов стоит. Надо же потом, блядь, баунти назначить у нас. Нахуй ты дверь выбил? Бандана 20 баксов стоит. Нет у меня 20 баксов! Что за дичь, блядь? А бандана обычно на лошади же. Может, есть какая-нибудь банальная, простая бандана, блядь? Пошли грабить что-нибудь. Ну, без бандана нам пизды дадут. Блять, что делать? Как честному человеку заработать? Нечестному даже нельзя. Че ему зайку продам, нахуй? Заебись, сейчас будут миллион животных отстреливать, что, блядь. Ну-ка, сука. Ну, сколько-то бомжа золотой. 59 центов за зайку. У меня золотой зуб есть, там доллар стоит. 2,50, по-моему, а, 1,5 бакса стоит. А, все равно на бандану их на 10 долларов теперь. У меня 19,44. Блять, что нам делать? Пиздец, блядь, мы не можем бандану купить, чтобы поезд ограбить. Я ебал. Просто шикарная игра, просто гениально. Да-да-да, скачи ко мне, скачи там в лесу бандитский хайдал. Сейчас. Давай гопнем нахуй и все. Я бегу, бегу сейчас. А ты бежишь, лошадь возьми. Слушай. Да, там они мужика захватили по лесу. Давай просто всех перепиздим сейчас. Мужика только не убей. Там лысый какой-то. Блять! Сзади тебя! Мужика не убей, блять! Это мусор. Ну, его спасти надо, потому что грабли идут. Дай-ка я полутаю. Да, я тоже полутаю кого-нибудь. Наконец-то. Тебе сейчас на грабли идут? Не знаю. Он сказал спасибо. А, да-да-да, мне дали награду. О, мне 20 долларов. 10 баксов дали, да. Пойдем бандану покупать. Спасибо, мужик, благодаря тебе. Спасибо вам, полицейский, благодаря вам мы сможем ограбить поезд. Да. Спасибо огромное. Ну, возьму красненькую, пионерский. О, есть еще беленькая. Блин, сколько их тут разных всяких. С узорчиками. В горошек есть. В смысле, total price 52, вы чё? А, что? Есть какие-то хитрожопые за слитки. Там просто есть разные банданы. Не, я нажал на который 25. Не, там в смысле внутри, когда внутри выбираешь, там если ты хочешь крутой цвет, за полдос чехлись. Если тебе нужна просто тряпка поносного цвета, то за 20-ку. Ах вы педики. Ебануться. Просто невероятно. Я такой пидорасти в жизни не видел, блядь. Даже не мог бы никогда в жизни, блядь, не додумался. Блядь, Rockstar до такой хуйни додумается. Стоп, это что за место? Какие-то цыгане.
Ну, блять, кто еще краденое будет покупать? Логично. Это немного расизм, но да, понятно. Ой, я зашел внутрь, заебись. Как? Сбоку там. С бокового входа. Можно ли тут что-нибудь лутануть? Часто мужики с Волыдами ходят, охраняют зажники. Тут бомжа, блядь, в шкафах. О, консервовый. О, молотый кофе, охуенно. Все в порядке, охрана. Охрана работает. О, сие. Мужики, молодцы, охраняете, как надо. Чисто зашли какие-то два... О, подожди, это сейф? А, нет. Я уж, блядь, понадеялся. Зашли два бича, давай, блядь, нахуй. Все, блядь, бухло лутать. Сейчас, да, лошадь покормлю, она что-то жрать хочет. Да, блядь, это пиздец, механика, я ебал. Мой мужик жрать хочет, лошадь жрать хочет, что за хуйня? У меня честь повысилась. Что, лошадь покормил? Да. Хороший человек. Честный. В смысле, я не могу еды купить, только выпивку? Что? Да ну ладно, сейчас дай пойду. Там хавки нет. Да ладно. Да. Сейчас проверю. Так, значит, попробую пивчипоном восстановиться. Hey, excuse you. On second thought, why not stay? Ага, why not stay? Я не могу остаться. Чай, пивчипона. Enjoy. Вискаря бутыль. С горла, блядь. Кстати, раньше тут... О, миндаль можно халявно пожрать. О, блядь, нихуя. Да, мне нужен миндаль. Халява. Да-да-да, жизнь восстановилась. Заебись, все, мне больше ничего не надо. Сейчас еще... А, блядь, он кончился. Миндаль сожрали. Ты выпил вискаря, блядь, с горла бутылку, вот он пожрал миндаля, и нормально. Норм. Вот так вот жили на Диком Западе. А, у меня денег меньше доллара, ну 7 центов. Андрей, мне нужны деньги. Идет бомжать нигде. А, он в другом месте. Я да, блядь, ну нахуй ты остановился, ты будила! Я карту открывал. Карту он открывал, блядь. Что в этой игре, нахуй, что в GTA, нахуй, одно и то же, блядь. Заебал! Look, let me go. Let me go. I've got money. Got a lot of money. And I'll pay. I'll pay a lot. Hey, here's an idea. Take my hat. Put it on the dead guy over there. You take him in. As me, I go free, and you get rich. Oh, да пиздит. Да пошел нахуй, не верю этому пидорасу. Мы столько народу покрошили. Please, please, I'm begging you, set me free. Have a heart. Нахуй. Где тут нахуй? Come on. Ну вы поступили благородно. Бери мужика. Благородные бомжи, блядь. Рокстар специально нас, блин, так. Не, ну хоть у нас уже хоть какие деньги появились. Ага, у меня 10 долларов. Ну понимаю, это по сравнению с тем, что было, это прогресс. У меня и было 10 долларов. Name your price and I'll make you rich. Oh, do be quiet. Так, Саня, надо было сделать. Надо шляпу сейчас подобрать. Тихо. Шляпа моя. Ладно, бери. А, блин, а сейчас день заспаунили, шляпа нет. Тут, сука. Рокстар, блядь. Ну не пидор, а. Ты же шляпу ты должен купить, пидорас. Покупай лошадиные карты. Пидоры. Меня заспаунило в каком-то кактусе. Где мои деньги, блядь? Игра. Заебись, денег дали. Нихуя не дали. А, нет, пришли. О, максимальный уровень чести достигнут. Кто-то успел, блядь. Сколько у тебя денег? 38 долларов, блядь. Ну вообще, блядь, красава, ёпт. Такими темпами 15 слитков накоплю.
Rockstar пидорасы, господи.